Привет, с вами канал Кактус ТВ. Я тут хотела сказать, видео долго очень не будет. Очень. Да я думаю, вообще не будет. Так как у меня вот это вот сейчас на лице. И я хочу сказать, у меня раньше был канал другой. Сирена ТВ называется. Попытаюсь на него сделать ссылку снизу. Это я не умею просто. Попытаюсь. И вот. Сирена ТВ называлась. Ну, я сделаю ссылку на него как-нибудь снизу. Вы посмотрите, подписывайтесь. Ну и на том канале тоже долго не будет, я думаю, видео. Ну, пока. С вами был канал Кактус ТВ.